Так, природа и веселые опыты и приключения – это что-то новенькое. Оглавление. Глава 1. Горы и долины, реки и ручьи, озера и пруды, леса и рощи, поля и луга, города и сады, моря и побережья, а где же пустыни? Как жаль. О, интересненько. Молния может убить. Это я знаю. Если негде спрятаться, сядь на землю, подстели под себя изолирующую ткань, например, плащ. Надо запомнить. Мастерская красильщика. Лепестки подсолнуха окрасят ткань в ярко-желтый, цветы люпина – синий, луковая шелуха в красновато-коричневый, а скорлупа лесного ореха в темно-коричневый. Надо маме рассказать об этом. Ловим раков. На хворост – самый надежный способ. Так, надо попробовать. Ель убийца. Как это? А ты знаешь, что достаточно 10 грамм еловых иголок на литр воды, чтобы за одну ночь убить оказавшихся в таком растворе рыб, например, гальянов? Вот это ужас! Акваскоп. Что это такое? С помощью этого приспособления ты сможешь изучать подводную жизнь, оставаясь сухим. А что там интересного? Паук-водолаз. Серебрянка – единственный паук, который дышит воздухом, но живет в воде. Никогда такого паука не видел, надо будет поискать. Леса и рощи. Ну, про леса-то я много знаю. Дуб рекордсмен? Это что-то интересное. В Европе растет самый старый дуб. Ему примерно 1400-1900 лет. Ничего себе. Красивые, но опасные. Ого, сколько ядовитых растений. Предупрежден, значит вооружен. Так, поля и луга. А здесь что интересного? Живая изгородь. Возделанные поля. Мир цветов. О, а здесь про коров. Жизнь в лугах. Интересненько. Рептилии всех мастей, все цвета бабочек. О птичках. Пернатые хищники. Да. Поющие насекомые. Это интересненько. Где-то в траве. А про что это? Города и сады. Это наша среда обитания. Хочешь оценить качество воздуха вокруг себя? Проведи несложный опыт. Я обязательно проведу этот опыт дома. Городской мед. Это что, в городе мед можно получать? Моря и побережья. Ого, про море я люблю. О, здесь про ветер. Морская звезда. Попалась морская звезда с оторванным лучом? Не переживай, где-то через месяц у нее отрастет новый. Некоторые морские звезды, даже разрезанные пополам, дают жизнь 2 полноценным особям, по одной из каждой половинки. Аня, иди сюда быстрее. Смотри, здесь про водоросли. Это ульва, у нее большие листья, похожие на салат с неровными краями. Очень интересная книга и познавательная.